Здравствуйте, друзья. Заметил, многие россияне комментируют вот эти публикации о том, что их солдаты воруют в местного населения в Украине унитазы, стиральные машины, телевизоры. Типа, вы все врете, такого быть не может. Вот мы сейчас поставим точку в этом вопросе, потому что один из них, этот фашист Мельчаков, Я нацист. Я нацист. признался о том, что они действительно это делают. Мы же находимся на вновь освобожденных территориях, и не зазорно спиздить на позиции стиральную машинку у местного населения. То есть у меня есть холодильник, стиральная машинка, и унитаз у меня там есть. Естественно, это не покупал.